Приветствую слушателей нашего курса. В данной видеолекции мы начинаем с вами серию уроков, посвященных элементарной алгебре. Алгебра – это раздел математики, посвященный изучению алгебраических операций. Простейшими алгебраическими операциями являются арифметические действия с натуральными числами и с положительными рациональными числами. Данные операции достаточно глубоко изучались еще в Древней Греции, и мы с вами их рассматривали в первых 3 лекциях, посвященных арифметике. Сам термин алгебра появился в IX веке нашей эры и связан с трудом Мухаммеда аль-Хорезми «Аль-Джбр аль-Мукаббала». Данное сочинение содержало общие приемы для решения задач, сводящихся к алгебраическим уравнениям первой и второй степени. В XV веке вместо словесных описаний арифметических действий в употребление вошли специальные символы – плюс, минус, обозначение корня и степени. В XVI веке Франсуа Виет впервые стал употреблять буквенное обозначение для неизвестных величин, а также для величин, которые были заданы по условию задачи. Такие величины мы обычно называем константами. Но и уже в XVII веке сложилась современная алгебраическая символика. Однако это был только первый этап формирования алгебры. За следующие 300 лет предмет алгебры существенным образом видоизменялся. В XVII-XVIII веках под алгеброй понималась наука о буквенных вычислениях, в отличие от арифметики, которая занималась вычислением над конкретными числами. При этом предметом изучения являлись тождественные преобразования буквенных выражений и решение алгебраических уравнений. Наиболее емким трудом, который обобщил все эти аспекты, стала работа Леонарда Эйлера «Введение в алгебру». И это примерно тот объем, который принято называть элементарной алгеброй, которую мы изучаем в рамках средней школы. В XVIII и XIX веках основным предметом алгебры становится проблема анализа алгебраических уравнений, систем алгебраических уравнений. В частности, появляется понятие матрица-определитель, что в итоге приводит к появлению линейной алгебры. В середине XIX века акцент смещается на изучение произвольных алгебраических операций. А вот в XX веке начался современный этап алгебры, в котором сделан акцент на общей аксиоматической основе алгебры, и при этом существенно расширилась область приложения алгебры к другим областям математики и других наук. Предметом изучения современной алгебры являются множества, с заданными на них алгебраическими операциями. При этом природа множеств в данном случае не играет никакой роли. Происходит отход от привязки множеств к числам. Таким образом, объектом изучения алгебры являются алгебраические операции как таковые. В упрощенном варианте, более понятном для школьников, алгебра – это обобщение арифметики. При этом вместо конкретных чисел мы используем с вами буквенные обозначения и иные символы. Сегодня элементарная алгебра изучает свойства операций над вещественными числами, обозначающимися буквами, а также правила преобразования алгебраических выражений, уравнений, неравенств, систем уравнений и неравенств. При этом наш курс будет включать в себя 6 основных разделов. В первом мы будем рассматривать алгебраические преобразования с рациональными выражениями, во втором разделе алгебраические преобразования с иррациональными выражениями. В третьем разделе мы будем с вами рассматривать рациональные и иррациональные уравнения, системы уравнений, а также неравенства и системы неравенств. Четвертый раздел будет посвящен показательным и логарифмическим уравнениям, неравенствам и системам уравнений и неравенств. В пятом разделе мы разберем с вами аналитические методы решения параметрических уравнений. В шестом рассмотрим приложение уравнений и неравенств к решению практических задач. Ну и наконец, в седьмом разделе мы будем рассматривать с вами элементы теории чисел. Рассмотрим основные понятия, которые мы будем использовать в данном курсе. Переменная или неизвестная – это математический объект, который принимает некоторое множество значений, как правило числовых, и может изменять свое значение в его пределах. В середине 17 века Рене Декарт в своей геометрии предложил использовать для известных параметров начальные буквы алфавита А, Б, С и так далее, а для неизвестных – последние буквы алфавита X, Y, Z и так далее. Однако Рене Декарт не объяснял свой выбор. Математически строго переменную следует определять так. Пусть m – некоторое произвольное непустое множество. Под переменной этого множества понимают некоторый символ, который мы используем для обозначения произвольного элемента из этого множества. При этом данное множество называется областью изменения переменной или областью возможных ее значений. Задание области изменения переменной эквивалентно заданию самой переменной. Следующим важным термином является понятие одночлена. В математике его также называют мономом. Моном или одночлен – это простое математическое выражение. Оно является произведением некого числового множителя и одной или нескольких переменных, каждая из которых берется в неотрицательных степенях.
Одночленом также считается каждое отдельное число, без буквенного множителя. Причем степень такого одночлена равняется нулю. В некоторых случаях отдельное число также называют свободным членом. У одночленов с буквенной частью степень определяется как сумма степеней всех букв. Давайте рассмотрим несколько примеров одночленов. У первого одночлена числовой коэффициент равен -5, а степень этого одночлена равна 4. Это сумма первой и третьей степеней. У второго одночлена числовой коэффициент равен единице, а степень равна 7. Это сумма третьей, второй и двух первых степеней. Нужно обратить внимание на то, что единицу как числовой коэффициент в данном случае мы не записываем. Аналогичная ситуация с четвертым одночленом. Его числовой коэффициент также равен единице и он не пишется, а степень равна 3. У третьего одночлена числовой коэффициент равен -7, а степень этого одночлена равна 0. Ну и пятого одночлена числовой коэффициент равен единице, единица также не пишется, а степень этого одночлена равна единице. Многочлен или полином – это алгебраическая сумма одночленов. Многочлен, являющийся суммой двух одночленов или мономов, называется двучленом. Иногда его также называют биномом. Многочлен, который является суммой трех одночленов, называют трехчленом. Степенью многочлена называется максимальная из степеней его одночленов. Многочлен от одной переменной называется унитарным или приведенным, если его старший коэффициент равен единице. Многочлен, все одночлены которого имеют одну и ту же полную степень, называется однородным. Например, все из приведенных многочленов являются однородными. У первого многочлена каждый одночлен имеет полную степень, равную 2. У x показатель степени 2, у y показатель степени 2. А у x, y сумма показателей степеней также равна 2. Во втором и в третьем примерах полная степень равна 3. Ну а в четвертом полная степень равна 4. Ну и как видно, во всех случаях суммарная степень букв имеет одинаковое значение. А вот следующие два примера являются неоднородными многочленами, так как у одночленов суммарные степени различаются. Прежде чем мы перейдем к рассмотрению операций с одночленами и многочленами, давайте разберемся с таким понятием, как свойство степеней. Напомню, что возвести число в некоторую натуральную степень означает перемножить ее основание столько раз, сколько показано в показателе степени. Например, 2 в кубе – это двойка, умноженная сама на себя 3 раза. 3 в пятой – это тройка, умноженная сама на себя 5 раз. И в общем случае это записывается следующим образом. А в n степени означает, что а перемножается само на себя n раз. Теперь выведем 8 свойств степеней. Если показатель степени равен единице, то речь идет об одном множителе, если его так можно назвать, так как произведения тут в принципе и нет. Таким образом, любое число в первой степени равно самому числу. Аналогично и любое алгебраическое выражение в первой степени равно самому себе. Второе свойство. Если мы имеем степень от произведения двух различных оснований, то данное выражение можно преобразовать следующим образом. Произведение, возведенное в степень n, в виде n произведений скобочек а умноженное на b. Используя коммутативный закон арифметики, мы поменяем местами буковки а и b, разместив все буковки а в одной скобке, а все буковки b в другой скобке. Так как первоначально сомножителей было n, то в первой скобке букв а n, а во второй скобке букв b также n. А следовательно, их можно представить как а в степени n умноженное на b в степени n. Таким образом, если мы возводим произведение в некоторую степень, то каждый сомножитель этого произведения возводится в данную степень. Равно как при умножении разных оснований с одинаковыми показателями степени, основания перемножают и возводят в общую для них степень. Например, 3 × 5 умноженное на 2. Это 3 в квадрате умноженное на 5 в квадрате. Можно представить как 15 в квадрате или как 9 умноженное на 25. Но в любом случае результат будет 225. Аналогичным образом мы можем преобразовать и частные двух различных оснований. Показатель степени n указывает на то, что данная скобка а, поделенная на b, будет перемножаться сама на себя n раз. Теперь мы можем рассмотреть с вами произведение букв в числителе и в знаменателе по отдельности. Так как общее количество скобок было n, то в числителе буква а будет встречаться n раз. Равно как в знаменателе буква b также будет встречаться n раз. А это означает, что это а в степени n, поделенное на b в степени n. То есть, если мы возводим частное в некоторую степень, то делимое и делитель возводятся в данную степень. Равно как и при делении разных оснований с одинаковыми показателями степени. Основания можно поделить, а полученное частное возвести в общую для них степень. Например, в данном случае можно поделить 15 на 5, мы получим 3, а результат возвести в квадрат. Будет 9. Или по отдельности возвести в квадрат 15 и 5.
получим 225, поделенное на 25. И в том и в другом случае результат будет 9. Рассмотрим четвертое свойство. Это свойство возведения степени в степень. Выражение в скобках должно перемножаться само на себя m раз. Но при этом а в n степени означает, что а перемножается само на себя n раз. Таким образом мы получаем произведение нескольких скобок. В каждой скобке а перемножается само на себя n раз, а количество таких скобок m. А это значит, что мы можем записать это в виде а в степени n умноженное на m. Следовательно, если дважды возводить в степень то или иное выражение, то достаточно возвести данное выражение в степень, которая является произведением показателей степеней. То есть, если мы возводим x в степень 2, затем в степень 3, то это означает, что мы возводим x в степень 6. Ну и аналогично, если x возводит сначала в четвертую степень, а затем в седьмую, это означает, что мы x перемножим само на себя 28 раз. Пятое свойство. Если нам необходимо найти произведение степеней с одинаковыми основаниями и разными показателями степеней, а в степени n означает, что мы а перемножаем само на себя n раз. Запишем это в первой скобке. Выражение а в степени m означает, что а будет перемножаться само на себя m раз. И это мы запишем во второй скобке. Видно, что в первой скобке а встречается n раз, а во второй скобке m раз. Таким образом, а перемножается само на себя n плюс m раз. И следовательно, это можно записать как а в степени n плюс m. Таким образом, при умножении одинаковых оснований показатели степеней складывают. Например, x в третьей умножить на x в четвертой равно x в седьмой. X в 12 умножить на x в 17 будет равно x в степени 39. Шестое свойство. Это деление двух степеней с одинаковыми основаниями. Мы имеем с вами частное а в степени n, поделенное на а в степени m. Это означает, что в числителе а будет умножаться само на себя n раз, а в знаменателе m раз. Если мы допустим, что n больше, чем m, и сократим буковки а в числителе и в знаменателе, то так как n было больше, чем m, в числителе останется некоторое количество букв а. Их количество будет определяться разностью n минус m. То есть мы сможем написать, что а равно n минус m. Давайте рассмотрим это свойство для некоторых показателей степеней. Например, x в пятой мы делим на x в кубе. В числителе у нас 5 раз встречается x, в знаменателе 3 раза. После сокращения у нас остается x в квадрате. И это значение можно было бы найти как 5 минус 3. Седьмое свойство. При возведении в нулевую степень мы будем получать с вами единицу. Если показатель степени равен нулю, то его можно получить в виде разности двух одинаковых чисел. Например, 2 минус 2 или 3 минус 3 и так далее. А это означает, что делимое и делитель содержат одинаковое количество букв а, которые мы можем сократить. Ну а в результате сокращения останется единица. Например, если а в нулевой представить как а в степени 2 минус 2, то это означает, что мы а в квадрате делим на а в квадрате. То есть в числителе у нас две буковки а и в знаменателе две буквы а. Если мы их сокращаем, то результатом сокращения будет единица. Таким образом мы получаем, что а в нулевой степени равно единице. Восьмое свойство. Если показатель степени делителя окажется больше, чем показатель степени делимого, то мы будем получать с вами отрицательные показатели степеней. Например, если мы делим а в пятой на а в седьмой степени. Если мы воспользуемся шестым свойством, то это означает, что из пятерки нужно вычесть 7. И следовательно показатель степени будет равен минус 2. Теперь давайте более подробно разберем, что значит а в пятой степени поделить на а в седьмой. Это означает, что в числителе будет встречаться 5 раз буковка а в знаменателе она будет встречаться 7 раз. 5 букв а мы можем сократить как в числителе, так и в знаменателе. И тогда результат это единица, поделенная на а в квадрате. Следовательно, отрицательный показатель степени показывает нам количество произведения основания, которое мы будем иметь с вами в знаменателе. То есть а в степени минус n равно единица, поделенная на а в степени n. Таким образом, мы рассмотрели с вами 8 свойств степеней и их выводы. При этом каждый из этих свойств мы с вами обосновали. В дальнейшем мы будем использовать эти свойства для определения операций с одночленными и многочленными. Начнем с рассмотрения простейших алгебраических операций с одночленами. Сложение или вычитание одночленов принято называть приведение подобных. Данные алгебраические операции можно выполнять только в том случае, если одночлены имеют одинаковую буквенную часть. При этом складывают или вычитают числовые коэффициенты одночленов. В данном примере выделим одночлены с одинаковыми буквенными частями.
Первый и четвертый одночлены имеют одинаковую буквенную часть а х в кубе. Следовательно, мы можем выполнить действие с их числовыми коэффициентами. Минус 5 минус 25 будет равно минус 30. То есть мы получили одночлен минус 30 а х куб. Второй и четвертый одночлены также имеют одинаковую буквенную часть. Следовательно, мы можем сложить их числовые коэффициенты. 3 плюс 7 получаем 10а куб c квадрат. Ну и, наконец, третий и шестой одночлены также имеют одинаковую буквенную часть. И результатом разности 4 минус 7 является одночлен минус 3xy. При умножении одночленов перемножают числовые коэффициенты и складывают показатели степеней у одинаковых букв в соответствии с пятым свойством степеней. Например, перемножим числовые коэффициенты минус 5 и 4, получим минус 20. Далее перемножаем а в квадрате на а в кубе. Сложив показатели степеней, получаем а в пятой степени. Перемножаем b в кубе на b, получаем b в четвертой степени. Ну и наконец, умножая x в пятой на x в кубе, получаем x в восьмой степени. И итоговый результат это минус 20 а в пятой, b в четвертой, x в восьмой степени. При делении одночленов делят числовые коэффициенты и вычитают показатели степеней у одинаковых букв. При этом, если большая степень находится в числителе, то из нее вычитают степень соответствующей буквы в знаменателе, и результат записывают в числителе. Если большая степень находится в знаменателе, то из нее вычитают степень соответствующей буквы, находящейся в числителе, и результат записывают в знаменателе. В данном случае мы делим минус 36 на 6, получаем минус 6. У буквы А в числителе вторая степень, в знаменателе третья. Поэтому из степени знаменателя вычтем степень числителя и запишем ее в знаменателе. Получим а в кубе. У буквы Б степень в числителе третья, в знаменателе первая. Поэтому буква Б останется в числителе. И из показателя степени 3 мы вычитаем единицу. Получаем b в квадрате. Аналогично поступаем с x. Большая степень x в числителе, поэтому x останется в числителе. А из показателя степени равную 7 вычитаем тройку, получаем x в четвертой. Перейдем к рассмотрению операций с многочленами. Сумма или разность многочленов находится так же, как и одночленов, то есть осуществляется приведение подобных. А вот произведение многочленов определяется по третьему закону арифметики, из которого вытекает правило раскрытия скобок. Если мы перемножаем с вами две скобки, то нам необходимо первое слагаемое в первой скобке умножить на все слагаемые во второй скобке, а затем прибавить к ним произведение второго одночлена, умноженного на все слагаемые во второй скобке. При этом важно соблюдать правило знаков. Если числовые коэффициенты имеют одинаковые знаки, то их произведение будет положительным. Если числовые коэффициенты имеют разные знаки, то их произведение будет отрицательным. Наиболее сложной операцией с многочленами является деление. Деление многочленов производит аналогично делению чисел, то есть уголком. Принцип деления заключается в выборе такого одночлена в частном, который при умножении на делимое будет давать наивысшую степень делимого. На данном примере рассмотрим последовательность действий, которую необходимо осуществить. Мы делим многочлен x в кубе плюс 4x в квадрате плюс 10x плюс 7 на многочлен x плюс 1. Наивысшая степень делимого равна 3. Поэтому в частном мы выберем x в квадрате, так чтобы при умножении x квадрат на x плюс 1 наивысшая степень также была равна 3. В результате умножения x квадрат на x плюс 1 мы получаем многочлен x куб плюс x квадрат, который записываем под делимым. После вычитания имеем новое делимое. Это 3х квадрат плюс 10х плюс 7. Наивысшая степень полученного многочлена равна 2, а числовой коэффициент при этой наивысшей степени равен 3. Поэтому нам необходимо умножить x плюс 1 на 3х. В этом случае мы получим 3х квадрат плюс 3х. И запишем вновь полученный многочлен под новым делимым. После вычитания получаем 7х плюс 7. Ну и так как наивысшая степень равна единице, а числовой коэффициент равен 7, в частном достаточно записать плюс 7. И умножив плюс 7 на х плюс 1, мы получаем остаток равный нулю. То есть в данном случае деление произошло нацело, и результатом деления является многочлен х в квадрате плюс 3х плюс 7. Рассмотрим еще один пример. В данном примере у всех одночленов степень равна 3. Поэтому для начала нам необходимо подобрать такое частное, чтобы при умножении на 3а плюс 2b мы смогли получить 9а в кубе. Для этого умножим 3а плюс 2b на 3а в квадрате. Тогда получим 9а в кубе плюс 6а в квадрате b. После вычитания мы получаем новое делимое. Минус 6аб квадрат минус 4b в кубе.
Вопрос, который мы себе задаем: на что нужно умножить 3а плюс 2b, чтобы получить минус 6аб в квадрате? Очевидно, что 3а нужно умножить на минус 2b квадрат. В таком случае мы получаем минус 6аб квадрат минус 4b куб. И после вычитания получаем остаток равный нулю. То есть результатом деления является многочлен 3а квадрат минус 2b квадрат. Одним из важнейших алгебраических методов, который будет в дальнейшем использоваться во всех разделах математики, является метод разложения на множители. Разложить многочлен на множители означает представить его в виде произведения многочленов меньших степеней. Многочлен, который можно представить в виде произведения многочленов низших степеней, называется приводимым. Многочлен, который нельзя представить в виде произведения многочленов низших степеней, принято называть неприводимым. В нашем курсе мы будем выделять с вами 6 основных методов разложения многочленов на множители. Далее давайте более подробно рассмотрим каждый из этих методов. Первый, наиболее простой метод – это метод вынесения общего множителя за знак скобки. При вынесении общего множителя выносят только числовые коэффициенты и буквы, одновременно присутствующие в каждом одночлене. При этом степени букв выбираются наименьшие из приведенных выражений. Например, у нас задан многочлен 2а квадрат умноженное на х в седьмой плюс 4а в пятой умноженное на х в кубе. У обоих одночленов в разложении имеется общий числовой множитель 2, который необходимо вынести за знак скобки. Выносим также буквы а и х, которые также одновременно присутствуют у обоих одночленов. При этом берем наименьшие степени этих букв. Наименьшая степень у а равна 2, наименьшая степень у х равна 3. Следовательно, за скобки мы вынесем 2а в квадрате умноженное на х в кубе. После вынесения общего множителя за скобки, в скобках мы получаем с вами х в четвертой плюс 2а в кубе. Так как мы вынесли а в квадрате, то у первого одночлена буквы а не будет. А у второго одночлена у буквы а будет степень равная 5 минус 2, то есть равная 3. Так как мы выносили х в кубе, то у второго одночлена буквы х не будет. А у первого одночлена у буквы х степень будет равна 7 минус 3, то есть 4. Давайте в следующем примере рассмотрим другой подход к методу вынесения общего множителя за скобки. У нас есть многочлен 3аб квадрат минус 4а квадрат b куб. Мы можем преобразовать этот многочлен, записав его в виде 3а умноженное на b и умноженное на b, так как b было в квадрате. И тогда второй одночлен будет иметь вид 4 дважды умноженное на а и трижды умноженное на b, так как а возводилось в квадрат, а b возводилось в куб. Числовые коэффициенты в данном случае различны, и ничего общего мы вынести не сможем. Но сравнивая буквенные части, видно, что у первого одночлена присутствует одна буковка а, у второго две. Следовательно, одну букву а мы можем вынести за знак скобки. У первого и второго одночленов есть буквы b. При этом в первом одночлене две таких буквы, а во втором 3. Вынести мы можем наименьшее их количество, то есть две буквы b. Таким образом, при вынесении за скобки мы выносим с вами аб квадрат. У первого одночлена все буквы вынесены за скобки, остается только числовой коэффициент равный 3. А у второго одна буква а и одна буква b остались, следовательно мы получаем минус 4аб. Метод группировки является универсальным методом алгебры, с помощью которого можно разложить на множители практически любое алгебраическое выражение. Но при этом данный метод является наиболее сложным. В предыдущих разделах мы с вами рассматривали метод группировки числовых выражений, как в арифметике целых чисел, так и в арифметике рациональных чисел. Теперь рассмотрим алгоритм действий, который необходимо использовать при разложении на множители многочленов. Первое. Необходимо создать группы, состоящие из нескольких одночленов. Наиболее часто приходится создавать две группы с двумя одночленами в каждом из них. Но на практике встречаются и случаи, когда и группы одночленов в группе может быть больше. При этом важно помнить, что в каждой группе должно быть не менее двух одночленов. Если такой возможности первоначально нет, то используют представление одного одночлена в виде алгебраической суммы двух одночленов. На втором этапе в каждой группе нужно вынести общие множители за знак скобки. В результате в скобках получают многочлены. Если данные многочлены совпадают, то можно перейти к третьему этапу. Но если они не совпали, то это означает, что первичная группировка была неверной, и необходимо перегруппировать одночлены по группам. Обычно именно это и вызывает у основной массы школьников проблемы, так как необходимо размышлять на тему о том, как необходимо перегруппировать одночлен. В практических примерах данной лекции мы обязательно рассмотрим различные ситуации.
Третий этап. На этом этапе мы выносим полученный общий многочлен и получаем произведение двух многочленов, то есть разложение на множители состоялось. Таким образом, группировка – это создание групп и двойное вынесение общих множителей за знак скобки. Рассмотрим несколько примеров, в которых мы продемонстрируем, как необходимо группировать алгебраические выражения. У нас задан многочлен x в кубе минус 3x квадрат плюс 5x минус 15. Мы можем создать две группы. Первые два одночлена разместим в первой скобке, вторые два во второй скобке. В каждой группе вынесем общие множители. В первой скобке общим множителем будет x в квадрате. После вынесения x в квадрате мы получаем многочлен x минус 3. Во второй скобке общим множителем является пятерка. Вынеся 5 за скобки, мы получаем в скобках x минус 3. Видно, что мы получили в скобках одинаковые многочлены. Следовательно, данный многочлен x минус 3 мы можем вынести за общую скобку. И в этом случае получим произведение x минус 3 умноженное на x квадрат плюс 5. В данном случае нам необходимо разложить на множители следующий многочлен. 20х квадрат плюс 3yz минус 15xy минус 4xz. Создадим две группы. Первые два одночлена разместим в первой группе, вторые два одночлена во второй группе. Попробуем вынести в каждой группе общие множители. Выясняется, что в первой группе общих множителей нету, а во второй скобке можно вынести минус х за скобку. Видно, что многочлены в группах отличаются, и осуществить повторное вынесение общего множителя за скобки невозможно, а следовательно данная группировка не приведет нас к разложению на множители. Тогда вернемся к первому этапу. Попробуем перегруппировать данные одночлены. Поменяем второй и третий одночлены и создадим новые группы. Первая группа 20х квадрат минус 15xy, вторая группа 3yz минус 4xz. Тогда в первой группе мы можем вынести 5х, и в скобках получится 4х минус 3y. А во второй группе вынесем z, и получим 3y минус 4х. Выражения в скобках не являются идентичными. Вынесем во второй скобке знак минус и поменяем одночлены местами. В результате мы получаем в скобках одинаковые многочлены. И вот теперь мы можем вынести с вами одинаковый многочлен за общий знак скобки. В результате получим 4х минус 3y, 5х минус z. Разложение завершено и получено произведение неприводимых многочленов. В следующем примере нам необходимо разложить группировкой на множители следующее выражение. А в квадрате минус 7аб плюс 12b квадрат. В данном случае для группировки нам необходимо как минимум 4 одночлена, чтобы иметь возможность создать две группы по 2 одночлена. Поэтому представим второй одночлен в виде суммы. Второй одночлен это минус 7аб, и мы можем представить его в виде минус 3аб минус 4аб. Тогда получим новое выражение. А в квадрате минус 3аб минус 4аб плюс 12b в квадрате. Создадим две группы. В первой будет а квадрат минус 3аб плюс во второй группе минус 4аб плюс 12b квадрат. В первой группе вынесем общий множитель а. Получим выражение а минус 3b. Во второй группе вынесем за скобки минус 4b. Получим многочлен а минус 3b. Видно, что в скобках мы получили одинаковые многочлены. И следовательно появляется возможность повторного вынесения общего множителя за знак скобки. В результате мы получаем а минус 3b умноженное на а минус 4b. Как вы понимаете, самым сложным в данном случае является выбор того, как представить минус 7аб. Данное выражение можно по-разному представлять в виде алгебраической суммы. Например, минус 7аб может быть равно минус аб минус 6аб, или минус 2аб минус 5аб, минус 3аб и минус 4аб. Однако только один из этих вариантов окажется верным, то есть таким, что он позволит нам прийти к успешной группировке. И в данной ситуации необходимо экспериментировать с каждым из возможных вариантов представления минус 7аб. Убедившись, что два первых варианта вас не устраивают, вы сможете в третьей комбинации убедиться в том, что оптимальным представлением 7аб является 3аб плюс 4аб. Очень важным является следующий постулат. Чем больше вы будете пытаться группировать многочлены, тем больше опыта вы будете приобретать. А это в свою очередь позволит вам с течением времени гораздо быстрее находить нужные группировки. Рассмотрим еще один пример, наиболее сложный. Нам необходимо разложить группировкой выражение x в четвертой минус y в четвертой. В данном случае у нас возникает проблема с тем, что мы не можем создать группы, так как у нас всего два одночлена. А для группировки нам необходимо как минимум 4 одночлена. Поэтому в данном случае мы прибавим и вычтем одинаковый одночлен.
Например, x квадрат умноженный на y квадрат. Теперь у нас появляется возможность создать две группы. В первой мы разместим первый и третий одночлены, а во второй скобке второй и четвертый одночлены. В первой скобке вынесем общий множитель x в квадрате, получим x квадрат плюс y квадрат. Во второй группе вынесем минус y в квадрате за скобки. И тогда выражение в скобках это x квадрат плюс y квадрат. Мы получили одинаковые многочлены в скобках. Вынесем его за скобки. Видно, что разложение завершено и получено произведение многочленов. Последний пример, как правило, приводит школьников в ступор. Они не могут понять, как, имея только два одночлена, можно произвести группировку. Но чем больше примеров вы будете видеть на группировке, и чем больше вы будете пытаться группировать самостоятельно, тем больше у вас будет творческих идей для того, как лучше сгруппировать те или иные многочлены. В данном разделе мы рассмотрим с вами формулы сокращенного умножения, прежде всего определившись с тем, почему они имеют такое название, ну а затем каждую из формул мы выведем двумя способами – слева направо и справа налево. Начнем с наиболее популярной формулы, которую принято называть разность квадратов. Для доказательства формулы слева направо нам необходимо воспользоваться методом группировки. Аналогично предыдущему примеру мы прибавим и вычтем один и тот же одночлен. В данном случае это АБ. Добавим АБ и вычтем АБ. Теперь создадим две группы. В первую разместим первый и второй одночлены, во второй группе третий и четвертый одночлены. В первой группе общим множителем является А. После вынесения мы получаем А плюс Б. Во второй группе выносим минус Б. В скобках остается А плюс Б. Получив одинаковый многочлен в скобках, вынесем его за общий знак скобки. И получим формулу А минус Б умноженное на А плюс Б. Для того, чтобы привести разность квадратов к произведению двух скобок, мы совершили достаточно много действий. Если мы сократим эти действия и сопоставим первое и последнее из них, то мы получим то, что принято называть формулой сокращенного умножения. Теперь попробуем доказать эту формулу справа налево. Для этого нам необходимо просто раскрыть скобки с использованием дистрибутивного закона арифметики. Для начала умножим А на оба слагаемых во второй скобке. Получим А квадрат плюс АБ. Теперь умножим минус Б на оба слагаемых во второй скобке. Получим минус АБ минус Б в квадрате. Видно, что у нас есть два одинаковых одночлена. Плюс АБ и минус АБ. После приведения подобных остается А в квадрате минус Б в квадрате. Рассмотрим несколько примеров, в которых мы сможем посмотреть, как можно использовать данную формулу. Нам необходимо разложить на множители выражение 4а квадрат минус 9х квадрат. Преобразуем выражение так, чтобы получить разность из двух квадратов одночленов. Представим 4а в квадрате как одночлен 2а, возведенный в квадрат. А 9х квадрат представим в виде одночлена 3х, возведенный в квадрат. И вот полученное вновь выражение можно разложить на множители с использованием формулы разности квадратов. И тогда мы получим с вами 2а минус 3х умноженное на 2а плюс 3х. В следующем примере у нас есть 16а в четвертой минус 25х в шестой. Наша задача заключается в том, чтобы получить два одночлена, каждый из которых может быть возведен в квадрат. И тогда 16а в четвертой можно представить как 4а в квадрате, возведенное в квадрат. А 25х в шестой мы представим как 5х в кубе, возведенное в квадрат. Вспомним, что при возведении степень в степень показатели степеней перемножаются. Поэтому в первом случае дважды 2 дает нам показатель степени равный 4, а во втором случае трижды 2 дает нам показатель степени равный 6. Теперь мы получили с вами выражение, которое является разностью квадратов. Используя формулу, мы получим две скобки. 4а квадрат минус 5х в кубе и 4а квадрат плюс 5х в кубе. Следующая формула называется формула квадрат суммы. У нас есть сумма а плюс b, которую мы возводим в квадрат, и результатом возведения будет выражение а квадрат плюс 2аб плюс b в квадрате. Для доказательства данной формулы слева направо необходимо просто раскрыть скобки. А плюс b в квадрате означает, что мы умножаем скобку а плюс b дважды саму на себя. Умножив первое слагаемое в первой скобке, то есть а, на каждое слагаемое во второй скобке, мы получим а квадрат плюс аб. Затем умножим второе слагаемое в первой скобке на оба слагаемых во второй скобке и получим аб плюс b квадрат. У нас есть два одинаковых одночлена АБ. Переведя подобные, мы получаем а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Для доказательства формулы справа налево нам необходимо воспользоваться методом группировки.
Для этого представим одночлен 2АБ как АБ плюс АБ. Создадим две группы. В первой группе вынесем общий множитель равный А и получим скобку А плюс Б. Во второй скобке вынесем Б и получим многочлен А плюс Б. Имея общий многочлен в обоих скобках и вынеся его за общую скобку, мы получаем А плюс Б умноженное на А плюс Б. Но произведение двух одинаковых многочленов является их квадратом. Нам необходимо разложить с помощью формул сокращенного умножения данное выражение. Для того, чтобы узнать в данном выражении формулу квадрата суммы, необходимо для начала преобразовать первое и третье слагаемое, превратив их в квадраты одночленов. 4а квадрат мы представим как 2а, возведенное в квадрат, а 9х квадрат представим как 3х, возведенное в квадрат. И теперь нам необходимо проверить, является ли второй одночлен удвоенным произведением первых двух. Да, действительно, если 2 умножить на 2а и умножить на 3х, мы получим с вами 12ах. Следовательно, данное выражение является формулой сокращенного умножения квадрат суммы и будет представлено в виде 2а плюс 3х в квадрате. Третья формула – квадрат разности. Ее отличие заключается только в одном. В скобках у нас появляется минус, и при удвоенном произведении мы также будем получать знак минус. Доказательство данной формулы абсолютно идентично предыдущему. Для доказательства формулы слева направо раскрываем скобки, приводим подобные и получаем выражение а квадрат минус 2аб плюс b квадрат. Для доказательства формулы в обратном порядке представим одночлен минус 2аб как минус аб минус аб. Создаем две группы а квадрат минус аб и вторую группу минус аб плюс b квадрат. В первой группе выносится а, многочлен в скобках это а минус b. Во второй скобке выносим минус b, и многочлен в скобках это а минус b. Вынося общий множитель повторно, получаем произведение а минус b умноженное на а минус b. И результат а минус b в квадрате. Формулы квадрата суммы и квадрата разности называют также формулами полных квадратов. Две данные формулы являются фундаментальными для учащихся школ, так как на базе двух этих формул вводится очень важный метод – метод выделения полных квадратов. Данный метод позволяет нам решать не только различные уравнения и неравенства, но также и осуществлять анализ различного рода алгебраических выражений. В нашем случае мы будем использовать метод выделения полных квадратов для разложения квадратного трехчлена на множители. Четвертой формулой сокращенного умножения является формула разность кубов. При доказательстве слева направо нам необходимо с вами провести группировку. Как и в ранее рассмотренных случаях, нам необходимо с вами ввести дополнительные слагаемые, то есть новые одночлены. И в данном случае мы с вами добавим два одночлена а квадрат b и аб квадрат. Но так как мы не можем безболезненно добавить два выражения, нам необходимо их вычесть. Таким образом мы получаем а квадрат b минус а квадрат b плюс аб квадрат и минус аб квадрат. Прибавляя и вычитая одно и то же выражение, мы не меняем смысл исходного выражения, то есть оно остается тождественным. Теперь мы создадим три группы. В первой группе разместим а в кубе и минус а квадрат b, во второй группе а квадрат b минус аб квадрат и в третьей группе аб квадрат минус b куб. Вынесем в каждой группе общие множители. В первой группе а в квадрате и в скобках получим многочлен а минус b, во второй группе аб и многочлен в скобках это а минус b. И в третьей группе b квадрат. Видно, что мы получили общий многочлен во всех трех группах. Вынесем его за общий знак скобки и получим формулу а минус b умноженное на скобку а квадрат плюс аб плюс b в квадрате. Для доказательства этой формулы справа налево необходимо просто раскрыть скобки. В первом случае нам необходимо умножить первое слагаемое в первой скобке, то есть а, на каждое слагаемое во второй скобке. Мы получим с вами а в кубе плюс а квадрат b плюс аб квадрат. Теперь умножим второе слагаемое в первой скобке на все слагаемые во второй. То есть минус b умножили на а в квадрате, получили минус а квадрат b. Минус b умножили на плюс аб, получили минус аб в квадрате. И минус b умножили на b квадрат, получили минус b куб. После приведения подобных получаем формулу а куб минус b куб. При разложении формулы разность кубов мы получили две скобки а минус b и скобку а квадрат плюс аб плюс b квадрат. Так вот, вторую скобку принято называть неполным квадратом суммы. Почему неполным? Потому что в полном квадрате суммы перед произведением АБ стоит коэффициент 2. В нашем случае этот коэффициент отсутствует, и поэтому мы называем эту формулу неполным квадратом суммы. Рассмотрим пример. Нам необходимо разложить на множители выражения 8а куб минус 27х в куб. Представим 8а в куб
в виде одночлена, возведенного в куб. В данном случае это 2а, возведенное в куб. Тогда 27х в кубе мы можем представить как 3х, возведенное в куб. Ну а далее мы воспользуемся формулой. В первой скобке у нас разность двух одночленов, и это 2а минус 3х. Во второй скобке первый одночлен нужно возвести в квадрат, затем найти произведение первого и второго одночлена, и затем второй одночлен возвести в квадрат. В результате мы получили разложение 2а минус 3х, умноженное на скобку 4а квадрат плюс 6ах плюс 9х квадрат. Пятая формула сокращенного умножения – это формула суммы кубов. Эта формула аналогична предыдущей и доказывается идентичным образом. В первом случае мы осуществляем группировку, для этого также добавляем два одночлена и также их вычитаем. Создаем три группы, в каждой группе выносим общие множители, ну а затем осуществляем повторное вынесение общих множителей за скобки. И получаем формулу а плюс b на а квадрат минус аб плюс b квадрат. Выражение во второй скобке а квадрат минус аб плюс b квадрат принято называть неполный квадрат разности. Неполный, потому что отсутствует коэффициент 2 у произведения аб. Ну и как вы понимаете, для того, чтобы доказать формулу справа налево, достаточно раскрыть скобки. После чего мы приводим подобные и получаем исходное выражение а куб плюс b куб. Шестая формула. Куб суммы. Для того, чтобы доказать эту формулу слева направо, нам нужно раскрыть скобки. Что означает а плюс b, возведенное в куб? Это означает, что а плюс b умножается само на себя 3 раза. Но в нашем случае наиболее оптимальным представить его в виде произведения а плюс b в первой степени на а плюс b в квадрате. Для выражения а плюс b в квадрате мы можем написать формулу полного квадрата суммы. И тогда получаем а плюс b умноженное на а квадрат плюс 2ab плюс b квадрат. Раскрываем скобки, приводим подобные и получаем исходное выражение а куб плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс b в кубе. Для доказательства формулы в обратном направлении представим одночлены 3а квадрат b и 3аб квадрат в виде суммы а квадрат b плюс 2а квадрат b и 2аб квадрат плюс аб квадрат. Создадим три группы. В каждой группе вынесем общие множители. В первой а квадрат, во второй 2аб, в третьей b квадрат. После того, как мы вынесем общий множитель а плюс b, мы получаем скобку а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А это полный квадрат суммы. Таким образом у нас получается, что а плюс b умножается на а плюс b в квадрате. А это означает, что мы получили а плюс b в кубе. Рассмотрим два примера на эту формулу. Нам необходимо раскрыть скобки и получить многочлен. В соответствии с формулой нам необходимо первый одночлен возвести в куб, затем найти утроенное произведение квадрата первого одночлена на второй одночлен. Далее утроенное произведение первого одночлена на квадрат второго одночлена и плюс куб третьего одночлена. После возведения в степень мы получаем выражение 8а куб плюс 12а квадрат х плюс 6ах квадрат плюс х в кубе. В данном примере нам необходимо разложить на множители выражения. Если данное выражение является формулой, то тогда она должна иметь вид 3х возведенное в куб плюс 3 умноженное на 3х возведенное в квадрат плюс 2y плюс 3 умноженное на 3х и 2y возведенное в квадрат. Если мы найдем произведение, то получим 3х в кубе плюс 54х квадрат y плюс 36х y квадрат. Это означает, что наши одночлены совпали. Следовательно, мы имеем дело с формулой куб суммы. И записать ее можно в следующем виде. 3х плюс 2y возведенное в куб. Ну и последняя формула – это куб разности. Она аналогична предыдущей, и для доказательства ее слева направо мы просто осуществляем раскрытие скобок. Ну а после приведения подобных получаем исходное выражение. Для доказательства формулы справа налево нам необходимо воспользоваться методом группировки. Разложив минус 3а квадрат b в виде минус а квадрат b минус 2а квадрат b, а 3аб квадрат представляем как аб квадрат плюс 2аб квадрат. Создав три группы, выносим в каждой группе общий множитель, и в каждой из полученных скобок мы получили одинаковый многочлен а минус b. После его вынесения за общий знак скобки мы получаем, что во второй скобке у нас формула квадрат разности. И итоговый результат – это а минус b в кубе. Данные 7 формул позволяют нам существенным образом упростить разложение на множители многих многочленов. Кроме 7 указанных многочленов, также используют еще 4 дополнительных, которые представляют из себя не двучлены, а трехчлены.
В данном разделе мы рассмотрим бином Ньютона, который можно считать обобщением для таких формул, как квадрат суммы, квадрат разности, куб суммы или куб разности. Слово бином означает двучлен. Это частный случай полинома, то есть многочлена, состоящего из двух мономов, то есть из двух одночленов. Формула бином Ньютона для разложения на отдельные слагаемые при целой неотрицательной степени суммы двух переменных имеет следующий вид. Долгое время считалось, что для натуральных показателей степени эту формулу изобрел Блес Паскаль, равно как и треугольник, позволяющий находить коэффициенты в этой формуле. Однако из истории нам известно, что данная формула была известна китайскому математику Яну Хуэю еще в XIII веке, а также персидским математикам Ат-Туси и Аль-Каши в XIII и XV веках. Кроме того, в середине XVI века Михаэль Штифель описал коэффициенты этого бинома, а также составил таблицу до 18 степени. Очень часто встает вопрос, так почему же формулу называют биномом Ньютона? Дело в том, что Ньютон примерно в 1665 году обобщил формулу для произвольного показателя степени, то есть не только для натуральной степени. Возвращаясь к самой формуле, нужно отметить, что при степени равна 1 мы просто имеем с вами сумму одночленов а плюс b. При второй степени мы получаем формулу квадрата суммы, при третьей куба суммы. А вот далее может возникнуть проблема с поиском коэффициентов. Видно, что формула достаточно сложна, поэтому чаще всего коэффициенты в этой формуле можно определять по арифметическому треугольнику. Кстати, эти коэффициенты принято называть биномиальные коэффициенты, то есть коэффициенты при биноме. А сам арифметический треугольник принято называть треугольником Паскаля. Треугольник Паскаля – это бесконечная таблица биномиальных коэффициентов, которая имеет треугольную форму. В этом треугольнике на вершине и по бокам стоят единицы. А все остальные коэффициенты определяются как число, равное сумме двух расположенных над ним чисел. При этом строки треугольника симметричны относительно вертикальной оси. Важно отметить, что сам треугольник Паскаля был известен гораздо раньше. Первое упоминание треугольной последовательности встречается еще в комментариях индийского математика X века. Треугольник исследовался также Омаром Хайямом еще в 1100 году. Поэтому, например, в Иране эту схему называют треугольником Хайяма. В 1303 году была выпущена книга «Яшмовое зеркало четырех элементов» китайского математика Джу Шидзе, в которой был тоже изображен данный треугольник. При этом считается, что изобрел его другой китайский математик Ян Хуэй. Поэтому китайцы называют этот треугольник треугольником Яна Хуэя. В Европе, например, в Италии, треугольник Паскаля принято называть треугольником Тарталья, потому что Никколо Тарталья описал эту таблицу на 100 лет раньше, чем Блес Паскаль. Теперь вернемся к самому треугольнику. Итак, на вершине и по бокам у нас стоят единицы, а все остальные числа определяются как сумма двух чисел, стоящих над ним. Например, в третьей строке между двумя единицами будет стоять двойка, так как она равна сумме двух чисел, находящихся выше, то есть двух единиц. В четвертой строке между крайними единицами стоят две тройки, так как каждая из них равна сумме двух непосредственно стоящих над ней чисел, то есть единицы и двойки. Аналогичным образом получаются коэффициенты в пятой строке. На втором месте стоит сумма единицы и тройки, то есть 4. Затем сумма двух троек, то есть шестерка. И, наконец, сумма тройки и единицы – это четверка. Ну а по краям, как обычно, стоят единицы. Используя данный треугольник, мы можем выписать с вами бином для различных показателей степеней. Например, для n равное 2 мы получаем бином вида а в квадрате плюс 2ab плюс b в квадрате. Еще один аспект, на который необходимо обратить внимание в биноме, это суммарные степени одночленов. Суммарные степени каждого одночлена в биноме равны n. При этом, если у буквы А показатели степеней от n убывают до нулевой, то у буквы b они возрастают от 0 до n. Давайте посмотрим, как пользоваться треугольником Паскаля для того, чтобы раскрывать биномы различных показателей степеней. А плюс b в квадрате. Суммарные степени каждого одночлена будут равны 2. Сначала берем а в квадрате, затем степень у а в квадрате понижается и становится а в первой, а у b с нулевой степени возрастает до первой. Поэтому второй одночлен бинома это аб. Далее у а степень становится равной нулю, а у b второй. Теперь смотрим на коэффициенты. По краям, то есть у а квадрат и b квадрат, коэффициенты будут равны единице. А вот у среднего одночлена коэффициент будет по треугольнику Паскаля равен 2. Если мы захотим раскрыть бином для а минус b в квадрате, то нам необходимо будет представить его в виде суммы, а именно а плюс, и в скобочках мы запишем минус b. Далее при раскрытии вместо b мы везде будем ставить минус b. Минус b в квадрате даст нам плюс, а вот 2а умноженное на минус b даст нам минус 2ab. Видно, что в этом случае мы также получили формулу квадрат разности.
Раскроем бином для третьей степени. Суммарные показатели степеней у букв будут равны 3. У а степени начинается с куба, затем мы получаем а в квадрате, а и затем а в нулевой. При этом а в нулевой не пишется. А у b, начиная со второго члена, показатели степени будут равны первой, второй и третьей. Таким образом мы получаем а куб плюс а квадрат b плюс аб квадрат плюс b куб. И теперь нам необходимо расставить коэффициенты. В треугольнике Паскаля это четвертая строка. Коэффициенты у крайних одночленов будут равны единице, а у средних одночленов будут равны тройке. Ну и при желании мы можем также воспользоваться биномом для раскрытия формулы куб разности. Аналогичным образом можно получить формулу для четвертой и пятой степени. Для четвертой степени суммарный показатель степени должен быть равен 4, то есть по краям у нас будет а в четвертой и b в четвертой. В середине у а сначала степень снижается на единицу, мы получаем а в кубе умноженное на b. Еще раз понижаем степень, это будет а квадрат. А у b степень повышается, это будет b в квадрате. Ну и четвертый член это а и b в кубе. Таким образом мы получили а в четвертой, а куб b, а квадрат b квадрат, а b куб и b в четвертой степени. Теперь расставим коэффициенты в соответствии с треугольником Паскаля. Это пятая строка. По краям коэффициенты также равны единице. У второго и четвертого членов коэффициенты будут равны 4, а у третьего коэффициент будет равен 6. Бином пятой степени. По краям у нас будут находиться а в пятой и b в пятой. Далее на втором и пятом месте у нас будут находиться а в четвертой b и а b в четвертой. А на третьем и четвертом месте а куб b квадрат и а квадрат b куб. При этом коэффициенты для данного бинома мы будем брать из треугольника Паскаля. То есть в данном случае это шестая строка. По краям коэффициенты равны единице. У второго и пятого коэффициенты равны 5. У третьего и четвертого коэффициенты равны 10. Как вы понимаете, мы можем раскрыть бином для любого натурального показателя степени. Небольшим неудобством можно считать то, что предварительно необходимо будет составить треугольник Паскаля. Перейдем к рассмотрению одного из самых важных многочленов школьной математики. Речь пойдет о квадратном трехчлене. Для начала рассмотрим два варианта разложения квадратного трехчлена на множители. Первый – это группировка, второе – это выделение полных квадратов. Группировку квадратного трехчлена лучше рассматривать в конкретных примерах. Нам задан квадратный трехчлен x квадрат минус 5x минус 6. Мы можем представить минус 5x в виде суммы минус 2x и минус 3x. Создадим две группы. В первой группе вынесем x за скобки, во второй группе минус 2 вынесем за скобки. Видно, что повторного вынесения общего множителя за скобки не получится, так как выражения в скобках отличаются знаком. Поэтому давайте осуществим перегруппировку. В частности, представим минус 5х как минус 6х плюс х. После чего создадим две группы, x квадрат минус 6х, и вторая группа это x минус 6. В первой группе вынесем общий множитель, равный х. Получив в скобках одинаковые многочлены, вынесем их еще раз за знак скобки. В результате получим разложение квадратного трехчлена на две скобки x минус 6 и x плюс 1. Как видно, группировка является универсальным методом разложения. Однако нам необходимо рассмотреть особый случай. Это разложение квадратного трехчлена по определенной формуле. Поэтому давайте в общем случае рассмотрим то, каким образом мы можем с вами разложить на множители квадратный трехчлен с использованием формул сокращенного умножения. У нас есть квадратный трехчлен ax квадрат плюс bx плюс c. Для начала вынесем за знак скобки коэффициент перед x квадрат. Это число а. Тогда в скобках мы получим x квадрат плюс bx поделенное на а плюс c поделенное на а. Теперь нам необходимо выделить в скобках полный квадрат суммы. Для этого умножим средний одночлен на 2 и поделим его также на 2. Получим выражение в скобках x квадрат плюс 2bx поделенное на 2а. В этом случае для получения формулы квадрата суммы нам необходимо иметь квадрат сомножителя b поделенное на 2а. Поэтому давайте добавим его в скобках и вычтем. Таким образом видно, что первые три слагаемые в скобках образуют формулу квадрат суммы. Следующим шагом оставшиеся два одночлена запишем под общим корнем и возведем этот корень в квадрат. В этом случае мы видим, что в больших скобках у нас формула разность квадратов. Раскрыв эту формулу, получим следующее выражение. Теперь если ввести особую замену для выражений, находящихся в скобках, а именно минус b плюс корень из b квадрат минус 4ac поделенное на 2а, заменим на x первое, минус b минус корень из b квадрат минус 4ac, все поделенное на 2а, на x второе,
то мы сможем получить с вами компактную формулу для разложения квадратного трехчлена на множители. А именно а умноженное на x минус x1 и вторая скобка x минус x2, где x1 и x2 можно определить по известным коэффициентам квадратного трехчлена. Таким образом, для разложения квадратного трехчлена мы можем воспользоваться указанными формулами, либо каждый раз использовать эту методику. А именно, сначала выделять полный квадрат, а затем раскладывать формулу разность квадратов. Кстати, выражение, которое находится под корнем, принято называть дискриминантом. Слово discriminate означает различать. То есть x1 и x2 различаются тем, что корень из дискриминанта в одном случае прибавляется, а в другом случае вычитается из минус b. Давайте на двух примерах рассмотрим, как мы можем воспользоваться с одной стороны формулами, а с другой стороны методом, который описали ранее. Нам необходимо разложить на множители выражение 2х квадрат минус 5х плюс 2. Выпишем коэффициенты этого трехчлена. а равно 2, b равно минус 5, c равно 2. Теперь вычислим значение b квадрат минус 4ac. Это минус 5 в квадрате, минус 4 умноженное дважды на 2. То есть 25 минус 16 мы получаем 9, или 3 в квадрате. Тогда x1 определяется по формуле минус b минус корень из дискриминанта, поделенный на 2а. Подставив вместо b минус 5, мы видим, что минус на минус даст нам значение плюс 5. Ну а корень из 3 в квадрате это 3. Таким образом мы получаем 5 минус 3, то есть 2, поделенное на 4. И ответ будет 0,5. При этом x2 будет отличаться только знаком перед дискриминантом. То есть мы получаем 5 плюс 3 поделенное на 4. 8 четвертых или ответ 2. Теперь, воспользовавшись формулой, вначале мы запишем коэффициент перед x квадрат, то есть двойку. А дальше в скобках из иксов мы будем вычитать оба полученных значения, x1 и x2. В первом случае это x минус 0,5, во втором случае это x минус 2. Ну и в некоторых случаях двойку, которая стоит перед скобкой, можно вносить внутрь скобки, в которой содержится дробное число. В этом случае выражение будет иметь вид 2х минус 1 умноженное на х минус 2. Теперь рассмотрим вариант разложения данного трехчлена методом выделения полного квадрата. Для начала вынесем двойку за знак скобки. В скобках получаем х квадрат минус 5 вторых х плюс 1. Теперь для получения формулы полного квадрата средний одночлен умножим и поделим на 2. Тогда мы получаем в скобках х квадрат минус 2 умноженное на 5 четвертых и на х. Для того, чтобы получить формулу квадрат разности, нам необходимо, чтобы внутри скобок было выражение 5 четвертых в квадрате. Мы можем его добавить, но для того, чтобы сохранить тождественность выражения, одновременно вычтем его. В этом случае первые три слагаемых являются формулой сокращенного умножения, квадрат разности. А именно, это х минус 5 четвертых, возведенное в квадрат. При этом справа мы получили выражение 5 четвертых в квадрате плюс 1. Если возвести 5 четвертых в квадрат, мы получаем с вами 25 шестнадцатых. Если из единицы вычесть 25 шестнадцатых, мы получим 9 шестнадцатых. Ну а 9 шестнадцатых это 3 четвертых в квадрате. Таким образом, внутри большой скобки мы получили с вами разность двух квадратов. Разложим эту разность в две скобки. Получаем х минус 5 четвертых минус 3 четвертых и х минус 5 четвертых плюс 3 четвертых. Тогда в первой скобке мы получаем х минус 2, а во второй скобке х минус 1 вторая. Но если внесем двойку во вторую скобку, то получим то же самое разложение, которое было ранее. То есть 2х минус 1 на х минус 2. Следующий пример. х квадрат плюс 17х плюс 16. Выпишем коэффициенты трехчлена. а равно единице, b 17, c 16. Вычислим значение выражения b квадрат минус 4ac. Это 289 минус 64. Получаем 225, и это число 15 в квадрате. Далее найдем значение x1 и x2. В первом случае это минус 17 минус 15 пополам. Мы получим минус 32 поделенное на 2, то есть минус 16. Ну и при поиске x2 нам необходимо просто изменить знак минус на знак плюс у 15. И тогда результат минус 1. Так как коэффициент перед x квадрат был равен единице, то перед скобками не будет стоять никакого числа. А в скобках мы из иксов вычтем сначала минус 16, а затем минус 1. И получаем разложение вида x плюс 16 умноженное на x плюс 1. Используем второй метод. Для этого второй одночлен умножим и разделим на 2. Теперь для получения формулы квадрата суммы нам необходимо 17 вторых возвести в квадрат. Мы добавим и вычтем эти выражения от данного трехчлена. Тогда первые три трехчлена дают нам формулу квадрат суммы, а именно х плюс 17 вторых возведенное в квадрат. Далее упростим выражение 17 вторых в квадрате плюс 16.
17 вторых в квадрате это 289 четвертых. Приведем к общему знаменателю, и 289 минус 64 мы получаем 225 четвертых. 225 четвертых можно представить как 15 поделенное пополам и возведенное в квадрат. Таким образом мы получили формулу разность квадратов. Разложим ее в две скобки. Первая х плюс 17 вторых плюс 15 вторых. Вторая скобка х плюс 17 вторых минус 15 вторых. И тогда в первой скобке мы получаем х плюс 16, а во второй скобке х плюс 1. А это то же самое разложение, что мы получали ранее по формулам. Очень часто школьники, привыкая раскладывать на множители квадратные трехчлены с одной переменной, попадают в замешательство, когда получают квадратные трехчлены с двумя переменными. Рассмотрим пример, в котором мы будем использовать те же самые формулы для разложения квадратного трехчлена с двумя переменными. У нас есть многочлен а квадрат минус 6аб плюс 5b квадрат. Давайте введем замену. Вместо а будем писать x. Тогда наш многочлен примет вид x квадрат минус 6bx плюс 5b квадрат. При этом к букве b мы будем относиться как к обычному числу. Давайте вычислим значение b квадрат минус 4ac. Коэффициент перед x квадрат у нас равен единице. Коэффициент перед x равен минус 6b, а свободный коэффициент равен 5b квадрат. Тогда, подставив формулу, мы получаем с вами минус 6b возводится в квадрат, минус 4 умножаем на единицу и на 5b квадрат. Это 36b квадрат минус 20b квадрат. Получаем 16b в квадрате. Представим его в виде 4b в квадрате. Теперь подставим формулу вместо b минус 6b, вместо дискриминанта 4b в квадрате. И тогда первый корень это 6b минус 4b пополам, то есть b. А второй корень это 6b плюс 4b пополам, то есть 10b пополам равно 5b. Таким образом мы получили разложение x минус b и x минус 5b. Выполним обратную замену, то есть вместо x подставим а. Таким образом мы разложили исходный многочлен на две скобки а минус b и а минус 5b. Последний метод, с помощью которого мы можем раскладывать многочлены на множитель, это деление многочленов. Но в данном случае нам понадобится следствие из теоремы Безу. Теорема Безу утверждает, что остаток от деления некоторого многочлена px на многочлен x минус a равен p от a. Ценным в данном случае для нас является не сама теорема, а следствие из этой теоремы. Первое. Число a является корнем многочлена p от x тогда и только тогда, когда px делится без остатка на двучлен x минус a. Второе. Свободный член многочлена делится на любой целый корень многочлена с целыми коэффициентами, если старший коэффициент равен единице. При этом нужно помнить, что если старший коэффициент равен единице, то все рациональные корни являются целыми. Ну и третье следствие. Пусть а целый корень приведенного многочлена а от x с целыми коэффициентами. Тогда для любого целого k а от k делится на x минус k. Давайте попробуем разобраться с этими следствиями на конкретном примере, для того, чтобы сама схема стала более ясной. Сам алгоритм включает в себя, как правило, три позиции. Первое, что нам необходимо сделать, это найти делители свободного члена приведенного многочлена. Дальше найти тривиальный корень многочлена с помощью подстановки чисел, которые мы ранее нашли, в исходный многочлен. При этом корнем многочлена мы будем считать такие числа, при которых данный многочлен будет обращаться в ноль. Как только мы находим данный корень, мы можем с вами использовать деление многочленов. Нам необходимо разложить на множители x в кубе минус 6x в квадрате плюс 11x минус 6. Свободным членом является число 6. У этого числа 4 делителя. 1, 2, 3, 6. Следовательно, потенциальными корнями данного многочлена являются числа плюс-минус 1, плюс-минус 2, плюс-минус 3 и плюс-минус 6. Давайте найдем тривиальный корень данного выражения. Для начала подставим единицу вместо x. Получим 1 в кубе, минус 6 умноженное на 1 в квадрате, плюс 11 умноженное на 1, минус 6. Видно, что данный многочлен при x равной единице обращается в 0. Следовательно, данный многочлен будет делиться нацело на выражение x минус 1. Давайте произведем это деление. Для того, чтобы избавиться от x в кубе, умножим x минус 1 на x в квадрате. Получим x в кубе минус x в квадрате. После вычитания получаем новый многочлен минус 5х квадрат плюс 11х минус 6. Чтобы избавиться от минус 5х квадрат, умножим наш делитель x минус 1 на минус 5х. Получим минус 5х квадрат плюс 5х.
После вычитания остается многочлен 6х минус 6. Ну и достаточно умножить х минус 1 на 6 для того, чтобы деление произошло нацело. Таким образом, наш исходный многочлен можно представить в виде произведения двух многочленов х минус 1 на х квадрат минус 5х плюс 6. Ну а далее можно использовать формулу для разложения квадратного трехчлена на множитель. Коэффициенты у него единица, минус 5, 6. Дискриминант будет равен единице. Первый корень это 5 минус 1 пополам 2. Второй корень 5 плюс 1 пополам равен 3. Таким образом мы разложили наш многочлен на три скобки. Х минус 1, х минус 2 и х минус 3. В данном разделе мы с вами рассмотрим алгебраические дроби и действия, которые можно с ними выполнять. Алгебраическими называются дроби, в знаменателе которых находится одночлен или многочлен не нулевой степени. При этом в числителе может быть как число, так и многочлен. Рассмотрим свойства алгебраической дроби относительно знака минус. Если перед дробью стоит знак минус, то этот знак минус можно вносить либо в числитель, либо в знаменатель. Если у числителя и знаменателя можно вынести минус, то дробь останется положительной. Например, в данном случае нам необходимо избавиться от знака минуса перед дробью. Внесем знак минус в числитель, так как там есть отрицательное число. И получим новую дробь 8 минус х квадрат, поделенное на 3х квадрат плюс 5. Как вы помните, когда мы работали с вами с обыкновенными дробями, самой важной операцией для нас являлась операция сокращения дроби. Абсолютно аналогичная ситуация и с алгебраическими дробями. Очень важно научиться сокращать алгебраические дроби. Когда речь идет об упрощении алгебраической дроби, чаще всего имеется в виду именно ситуация, когда нам необходимо сократить алгебраическую дробь. Для того, чтобы сократить алгебраическую дробь, необходимо разложить на множители числители и знаменатель, а затем сократить одинаковые сомножители, которые мы получим в числителе и в знаменателе. В данном примере мы можем воспользоваться формулами сокращенного умножения. Выражение в числителе представляет из себя квадрат суммы, а выражение в знаменателе можно представить как разность квадратов. В этом случае у нас появляется общий множитель а плюс 2b. Сократив его, мы получаем упрощенный вид дроби а плюс 2b, поделенное на а минус 2b. То есть с одной стороны мы с вами упростили дробь, но это упрощение было связано прежде всего с тем, что мы произвели сокращение алгебраической дроби. В данном примере наиболее оптимальным является использование такого метода, как группировка. Для начала сгруппируем выражение в числителе. В первой группе будет а плюс b, во второй группе а квадрат минус b в квадрате. Выражение во второй скобке – это разность квадратов, которая представима в виде произведения а минус b на а плюс b. У нас появился с вами общий множитель а плюс b. Вынесем его за скобки и получим выражение а плюс b на 1 плюс а минус b. Теперь произведем разложение группировкой во втором случае. В первую группу определим а минус b, а во вторую группу а квадрат минус 2ab плюс b в квадрате. Выражение во второй скобке является формулой сокращенного умножения квадрат разности. Вынесем общий множитель а минус b, и тогда в скобках останется единица плюс а минус b. Переписав алгебраическую дробь в разложенном варианте, мы можем сократить одну скобку. И получаем итог а плюс b, поделенное на а минус b. Рассмотрим 4 операции: умножение, деление, сложение и вычитание алгебраических дробей. Начнем с умножения. При умножении алгебраических дробей перемножают их числители и их знаменатели. Но при этом важно, прежде чем приступить к умножению, необходимо сократить дроби, которые находятся в числителе и в знаменателе. Нас просят упростить данное выражение. Оно представляет из себя произведение двух алгебраических дробей. Для начала разложим на множители числители и знаменатели дробей. В первой дроби числитель – это разность квадратов х минус 2 на х плюс 2. Во второй дроби знаменатель можно представить в виде формулы квадрат разности х минус 2 в квадрате. Теперь мы можем сократить с вами общий множитель х минус 2 в числителе и в знаменателе. И полученное выражение является произведением двух дробей. При делении алгебраических дробей вторая дробь обращается, то есть переворачивается, и полученные дроби перемножают. Также важно помнить, что перед умножением нам необходимо числители и знаменатели разложить на множители и сократить. Для начала перевернем вторую дробь, затем приступим к разложению числителей и знаменателей. В первой дроби мы имеем разность квадратов х минус а на х плюс а.
Знаменатель первой дроби разложим с помощью группировки. Создадим две группы: x квадрат минус bx, cx минус bc. В первой группе вынесем x, во второй c. Получили одинаковый многочлен x минус b. Вынося его за скобку, мы получаем разложение x плюс c на x минус b. Числитель второй дроби представляет из себя разность квадратов x минус b, x плюс b. А знаменатель второй дроби мы разложим на множители группировкой. В первой группе будет x квадрат минус ax, во второй группе cx минус ac. В первой группе выносим x, во второй c. И получаем разложение x минус c умноженное на x минус a. Сократив общие скобки, мы получаем итоговый результат. При сложении и вычитании алгебраических дробей с одинаковыми знаменателями складывают или вычитают числители этих дробей. Например, общим знаменателем дробей является выражение x плюс a. Произведем сложение числителей этих дробей. После приведения подобных получаем 2x минус ax, поделенное на x плюс a. При сложении или вычитании алгебраических дробей с разными знаменателями выполняют следующую последовательность действий. Первое. Знаменатели дробей раскладывают на множители. При этом, если дроби можно сократить до операции сложения и вычитания, это обязательно нужно сделать, предварительно разложив числители также на множители. На втором этапе определяют общий знаменатель. Для этого переписывают знаменатель первой дроби и те сомножители из разложения последующих знаменателей, которых в нем не было. После определяют дополнительные множители, отбирая те сомножители из общего знаменателя, которых нет в данной дроби. В данном примере произведем разложение знаменателей на множители. Для этого вынесем общие множители. Знаменатель первой дроби это x умноженное на x плюс a. Знаменатель второй дроби это x умноженное на x минус a. Определим общий знаменатель. Перепишем знаменатель первой дроби x умноженное на x плюс a. И домножим его на те сомножители из знаменателя второй дроби, которых в нем не было. То есть на скобку x минус a. Теперь, сравнив общий знаменатель и знаменатель исходных дробей, мы можем определить дополнительные множители. У знаменателя первой дроби не хватало выражения x минус a, а у знаменателя второй дроби не хватало x плюс a. В числителе мы получили разность квадрата, которую можно разложить. В результате мы получаем выражение. Общий множитель x также можно сократить. Ну и последний теоретический вопрос, который нам необходимо рассмотреть, это использование модуля в алгебраических выражениях. Напомним, что модуль – это абсолютная величина, то есть любое выражение по модулю является неотрицательным. Давайте рассмотрим следующий пример. Нам необходимо упростить выражение модуль 3 минус x плюс модуль 7 минус x, если x находится в интервале от 3 до 7. Для верного раскрытия модуля выберем значение в заданном интервале, например 5. Тогда при подстановке пятерки в первый модуль мы получаем отрицательное число, а во второй модуль положительное. Это означает, что первый модуль нужно раскрывать со знаком минус, а второй модуль со знаком плюс. И тогда мы получаем x минус 3 плюс 7 минус x. То есть результат этого выражения 4. Ну и в заключение посмотрим 4 основных свойства модуля. Модуль от минус x всегда равен модулю от x. Модуль, возводимый в квадрате, равен самому числу в квадрате. Модуль от произведения равен произведению модулей, равно как модуль от частного равен частному двух модулей. Данные свойства позволяют упрощать алгебраические выражения, а также используются в других разделах математики. В заключение нашей теоретической части давайте определимся с тем, какие алгебраические преобразования принято называть тождественными. Дело в том, что в процессе преобразования вместо одних алгебраических выражений мы получаем другие. При этом тождественными эти преобразования будут только в одном случае. Если вместо переменных мы подставим допустимые числовые значения, при которых одно и другое выражение будут иметь одинаковое значение. Исходя из этого, давайте рассмотрим два определения. Если значения двух выражений, содержащих одни и те же переменные, совпадают при всех допустимых значениях переменных, то такие выражения называют тождественно равными. Еще одно утверждение. Выражение, которое содержит знак равно, принято называть равенством. А теперь вытекающее из первых двух третье важное утверждение. Тождеством называется равенство, верное при всех допустимых значениях входящих в него переменных.
Следовательно, любые преобразования, которые будут нас приводить к тождеству, будут называться тождественными преобразованиями. Таким образом, тождественные преобразования алгебраических выражений – это действия, которые позволяют заменить исходное выражение на тождественно равное ему. В данной видеолекции мы рассмотрели с вами наиболее важные тождественные преобразования с рациональными выражениями, но этим не ограничивается весь перечень тождественных преобразований. Остальные тождественные преобразования мы будем рассматривать с вами в дальнейших лекциях нашего курса. Последний раздел нашей видеолекции посвящен разбору методов решения типовых задач. В данном примере от нас требует упростить выражение. Можно использовать два различных способа. Первый вариант – раскрыть скобки и привести подобное. Сначала умножаем 2х на х, а затем на минус 1, а затем раскрываем две другие скобки. Первое слагаемое в первой скобке 2х умножаем на х и на минус единицу. Второе слагаемое в первой скобке единицу умножаем на оба слагаемых во второй скобке. Ну и так как перед произведением был знак минус, то все знаки у слагаемых обязательно поменяются на противоположные. После приведения подобных у нас остается выражение минус х плюс 1. Второй способ преобразования – это вынесение общего множителя за знак скобки. В данном случае мы можем вынести за скобки выражение х минус 1. Тогда в скобках останется 2х минус 2х минус 1. 2х минус 2х сокращаются, и у нас остается выражение х минус 1 умноженное на минус 1. Все, что нужно сделать, это изменить знаки. В результате мы получаем выражение 1 минус х. В данном случае мы используем с вами свойства степеней. Для начала разберемся с числовыми коэффициентами. Нам необходимо умножить минус единицу на минус 8. Результат это 8. Далее мы перемножаем а в четвертой на а в первой. При умножении одинаковых оснований показатели степеней складываем. Получаем а в пятой. b в кубе умножаем на b в пятой. Получаем b в восьмой. c в пятой умножаем на c в седьмой. Получаем c в 12 степени. Это выражение является ответом в данном задании. В следующем примере нас просят найти частные одночленов. Наиболее оптимально записать это в виде обыкновенной дроби. Далее мы можем сократить числовые коэффициенты 3 и 6. Затем букву а мы оставим в числителе, так как показатель степени в числителе больше, чем в знаменателе. И при делении мы вычитаем из четверки единицу. b мы оставим в знаменателе, так как показатель степени знаменателя у b больше, чем в числителе. При этом будем вычитать из пятерки тройку. Аналогичная ситуация с c. c также остается в знаменателе, так как показатели степени там больше, чем в числителе. Ну и так как это деление, то из показателя степени 7 вычитаем показатель степени 5. И результатом является выражение минус а в кубе, поделенное на 2b квадрат c квадрат. В данной задаче требуется найти делимое, если делитель равен х минус 3, неполное частное равно х плюс 2, а остаток от деления равен 3. Напомним формулу деления с остатком. В данном выражении а является делимым, b и c это делитель и неполное частное, а d является остатком. Теперь поставим в эту формулу те выражения, которые заданы у нас по условию. А это делимое, которое нам необходимо найти. Х минус 3 это делитель. Неполное частное равно х плюс 2. Поэтому мы умножаем х минус 3 на х плюс 2 и прибавляем остаток равный 3. В данном случае достаточно раскрыть скобки и привести подобное. После раскрытия скобок мы получаем х квадрат плюс 2х минус 3х минус 6. Приведя подобное, получаем ответ х квадрат минус х минус 3. В этом примере у нас есть делитель, делимое и остаток. И нам необходимо найти, чему будет равно неполное частное. Воспользуемся формулой, которая была задана ранее. Вместо делимого напишем х квадрат плюс 2х минус 3. Неполное частное обозначим буковкой b. Вместо делителя запишем х минус 4 и добавим остаток равный 21. Перенесем 21 в левую часть. Тогда получим следующее выражение. Х квадрат плюс 2х минус 24 равно b умноженное на х минус 4. И для того, чтобы ответить на вопрос, чему будет равно неполное частное, необходимо поделить х в квадрате плюс 2х минус 24 на х минус 4. Выполним это действие уголком. Нам необходимо избавиться от х в квадрат, поэтому умножим наш делитель на х. Получим х квадрат минус 4х. После вычитания у нас получается выражение 6х минус 24. Для того, чтобы избавиться от 6х, умножим наш делитель на плюс 6. В результате получим 6х минус 24.
Данное деление произошло без остатка, и результатом является выражение x плюс 6. В данном случае мы могли поступить и по-другому. Мы могли поделить сразу x квадрат плюс 2x минус 3 на x минус 4. И в результате этого деления получили бы остаток равный 21, а неполное частное также было бы равно x плюс 6. В этом примере у нас задан делитель, делимое, и нам необходимо найти остаток от деления. Данная задача является достаточно простой, если мы будем выполнять деление уголком. Для того, чтобы избавиться от x в квадрате, достаточно умножить x плюс 5 на x. Мы получаем x квадрат плюс 5x. В результате вычитания у нас остается минус 3x плюс 7. И для того, чтобы избавиться от минус 3x, достаточно умножить выражение x плюс 5 на минус 3. После вычитания остаток равен 22. Так как в задаче просили дать ответ каков остаток, то результат будет 22. В данном случае мы видим пример на алгебраические преобразования из ЕГЭ. Первое, что необходимо сделать в данном случае, это воспользоваться свойствами степеней. При возведении степень в степень показатели степеней перемножают. X в пятой, возведенное в шестую степень, дает нам x в 30 степени. При возведении x в 15 степени во вторую мы перемножаем 15 и 2 и получаем показатель степени равный 30. В знаменателе мы возводим в квадрат 3x в 15. Поэтому нам необходимо сначала возвести тройку в квадрат, а затем возвести x в 15 в квадрат. В результате мы получим 9x в 30. Для начала приведем подобные в числители. В результате получим 27x в 30. X в 30 в числителе и в знаменателе можно сократить. И остается только поделить 27 на 9, и результат будет 3. Данный пример также из материалов ЕГЭ, и в нем нам необходимо продемонстрировать умение использовать свойства степеней. Для начала возведем в куб выражение 2х в квадрате. Для этого 2 возводится в куб, мы получаем 8. При возведении х в квадрат в куб перемножим показатели степеней, получим х в шестой степени. В числителе мы имеем произведение двух одинаковых оснований, х в шестой и х в минус 9 степени. При умножении показатели степеней складывают, в данном случае 6 минус 9. Мы получаем х в минус 3 степени. Аналогичное действие мы выполняем в знаменателе. Х в минус 10 плюс 7. И мы также получаем х в минус 3 степени. Х в минус 3 степени можно сократить в числителе и в знаменателе. И достаточно поделить 8 на 4. Результат это 2. Нас просят упростить выражение. Выполнить это можно двумя методами. В первом случае мы можем раскрыть с вами формулы квадрат суммы и квадрат разности. Тогда в первой скобке мы получим выражение 9а квадрат плюс 6аб плюс b в квадрате. А во втором случае 9а квадрат минус 6аб плюс b в квадрате. Раскроем скобки. При этом, так как перед второй скобкой стоит знак минус, то все знаки в скобках поменяются на противоположные. Далее мы можем привести подобные и получим результат 12аб. Второй метод, который можно использовать здесь, это воспользоваться формулой разность квадратов. У нас есть разность двух выражений, возведенных в квадрат. И она будет равна следующему. В первой скобке мы можем найти разность этих выражений, то есть 3а плюс b минус скобка 3а минус b. А во второй скобке нам необходимо найти сумму этих выражений, то есть 3а плюс b плюс 3а минус b. В первой скобке после приведения подобных мы получаем 2b. Во второй скобке после приведения подобных мы получаем 6а. Найдя произведение, получим ответ 12аб. Нас спрашивают, сколько слагаемых будет содержать выражение после приведения подобных. Условие задачи как бы намекает нам, что необходимо раскрыть скобки и привести подобное. Но если внимательно присмотреться к примеру, то можно заметить, что данное выражение представляет из себя формулу сокращенного умножения. Разность кубов. Для того, чтобы легче было ее узнать, давайте превратим а в четвертый в выражение а в квадрате, возведенное в квадрат, и аналогично b в четвертый представим как b в квадрате, возведенное в квадрат. Если заменить а в квадрате на x, а b в квадрате на y, то мы будем иметь с вами выражение x минус y, x в квадрате плюс xy плюс y квадрат. А это, как вы помните, формула разности кубов, то есть x в кубе минус y в кубе. Произведя обратную замену, мы получаем два слагаемых а в шестой степени минус b в шестой степени. Так как в задаче нас спрашивали просто о количестве слагаемых, то в ответе мы напишем 2. Необходимо найти значение выражения а в четвертый плюс 1, поделенное на а в квадрате, если известно, что а минус единица, поделенная на а, равно 4. Наиболее лучшим вариантом решения
является возведение обеих частей выражения в квадрат. Выражение в скобках представляет из себя разность взаимно обратных выражений, а произведение взаимно обратных выражений всегда равно единице. Поэтому при раскрытии формулы квадрат разности мы получим с вами а в квадрате минус 2 плюс единица, поделенная на а в квадрате. И равно это будет 16. Если мы прибавим к обеим частям этого выражения двойку слева и справа, то получим, что а в квадрате плюс единица, поделенная на а в квадрате, равно 18. Но если мы приведем к общему знаменателю выражение в левой части равенства, то увидим, что а в четвертой плюс 1, поделенное на а в квадрате, также равно 18. В отличие от прошлого примера, от нас требует найти значение выражения а минус 3, поделенное на а, если известно, что а в квадрате плюс 9, поделенное на а в квадрате, равно 31. Первый способ решения этого примера. Мы можем с вами возвести в квадрат искомое выражение. Получим а квадрат минус 6 плюс 9, поделенное на а в квадрате. Мы знаем, что а квадрат плюс 9, поделенное на а в квадрате, равно 31. Результатом будет число 25. Однако 25 равен квадрат искомого выражения. При этом важный вопрос, который здесь возникает. Какому числу будет равно выражение а минус 3а до возведения в квадрат? Первый ответ достаточно очевиден. 5, так как 5 в квадрате дает 25. Второй ответ менее очевиден. Минус 5. Минус 5 также можно возвести в квадрат, и результатом будет число 25. И оба значения в данном случае являются верными. Мы можем воспользоваться вторым методом. Например, во втором выражении из левой и из правой частей равенства вычтем минус 6. Тогда в левой части мы получим формулу квадрат разности, а справа число 25. Как вы понимаете, выражение слева может быть как положительным, так и отрицательным. То есть оно может быть равно как 5, так и минус 5. И результатом в любом случае будет число 25 или 5 в квадрате. Требуется разложить на множители следующее выражение. Есть два варианта решения этого примера. Первый – это раскрыть скобки, привести подобный, а затем полученное выражение либо сгруппировать, либо увидеть там формулу сокращенного умножения. Однако данный вариант решения является наиболее сложным. Наиболее просто увидеть, что 36х в квадрате можно представить как 6х, возведенное в квадрат. И тогда мы имеем с вами формулу разность квадратов, которую можно представить в виде произведения двух скобок. Х квадрат плюс 5 минус 6, х квадрат плюс 5 плюс 6. Видно, что выражения в скобках являются квадратными трехчленами. И мы также можем попробовать разложить их на множители. Сделать это можно либо с использованием формул разложения квадратного трехчлена через дискриминант, либо воспользовавшись важным методом выделения полных квадратов. В данном случае я предложу вариант выделения полных квадратов. Давайте представим выражение х квадрат минус 6х плюс 5 как х квадрат минус 6х плюс 9 минус 4. Первые три слагаемых мы можем объединить в первую группу. Видно, что это формула сокращенного умножения. Квадрат разности. То есть в данном случае это х минус 3 в квадрате. Четверку мы также можем представить в виде 2 в квадрате. Видно, что получаем разность квадратов. Х минус 3 минус 2, х минус 3 плюс 2. Тогда первая скобка это х минус 5, а вторая скобка это х минус 1. Аналогичным образом можно поступить и с выражением х квадрат плюс 6х плюс 5. Разница будет заключаться только в том, что первые три слагаемых представляют из себя не квадрат разности, а квадрат суммы. То есть это х плюс 3 в квадрате минус 2 в квадрате. И представить это можно в виде двух скобок. Х плюс 3 минус 2, х плюс 3 плюс 2. А это две скобки х плюс 1 и х плюс 5. И тогда полное разложение нашего выражения имеет вид х минус 5, х минус 1, х плюс 5 и х плюс 1. Нас просят ответить на вопрос, какое наибольшее количество множителей может иметь разложение на множители выражения x в седьмой y минус xy в седьмой. Для начала мы можем вынести общие множители за знак скобки. Получим xy, x в шестой минус y в шестой степени. Выражение x в шестой и y в шестой можно представить следующим образом. Это x в кубе, возведенное в квадрат, и y в кубе, возведенное в квадрат. В этом случае мы можем раскрыть с вами разность квадратов и получим xy, умноженное на скобку x куб минус y в кубе, x в кубе плюс y в кубе. Выражение в скобках представляет из себя разность кубов и сумму кубов. То есть каждая из этих скобок также будет представлена в виде произведения двух многочленов. Таким образом, общее количество сомножителей в разложении равно 6.
необходимо разложить на множители следующее выражение. Наиболее оптимальным способом является группировка. Создадим две группы. Первые два слагаемых разместим в первой группе, вторые два слагаемых во второй группе. В первой группе вынесем общий множитель x, во второй группе в качестве общего множителя вынесем 5y. Видно, что выражения в скобках оказались равными. Следовательно, выражение 2xy минус 3 можно вынести за общий знак скобки. В результате мы получили разложение 2xy минус 3 умноженное на x плюс 5y. Нам предложено найти разложение на множителя. Видно, что у данных слагаемых нет общих множителей. Даже при попытке представить 1 минус скобка x минус y в квадрате в виде разности квадратов, мы все равно не получим с вами одинаковых многочленов. Поэтому в данном случае мы раскроем скобки. При этом, так как перед скобкой x минус y в квадрате стоит знак минус, то все знаки перед одночленами будут изменены. Приведем подобное. В результате мы получаем выражение 4xy плюс 2x плюс 2y плюс 1. В данном случае создадим две группы. В первой группе 4xy плюс 2x, во второй группе 2y плюс 1. В первой группе вынесем общий множитель 2x. Тогда выражение в скобках это 2y плюс 1. Видно, что мы получили опять общий множитель. Это выражение 2y плюс 1. Вынеся его за скобку, мы получим разложение 2y плюс 1 умноженное на 2x плюс 1. Нам предлагается разложить на множители выражение x в кубе 9x в квадрате плюс 27 плюс 19. Данное выражение очень сильно похоже на куб суммы. Правда, проблемой является число 19. Если бы вместо него стояло число 27, то тогда мы точно получили бы с вами формулу куб суммы. Однако никто не мешает нам представить 19 как 27 минус 8. Тогда первые 4 слагаемые будут представлять из себя формулу куб суммы. А восьмерку мы можем представить в виде двойки, возведенную в куб. И тогда мы получили с вами разность кубов. В первой скобке будет разность x плюс 3 минус 2, а во второй скобке у нас с вами квадрат первого выражения плюс произведение первое на второе плюс квадрат второго выражения. Раскроем скобки и приведем подобное. В результате получаем x плюс 1 умноженное на x квадрат плюс 8x плюс 19. Во второй скобке мы имеем с вами квадратный трехчлен. Попробуем разложить его на множители. Для этого представим 19 как 16 плюс 3. Первые три слагаемых дают нам формулу сокращенного умножения. X плюс 4 в квадрате. А вот второе слагаемое мы можем представить как корень из 3, возведенное в квадрат. То есть в данном случае мы получаем с вами сумму квадратов. Квадрат от x плюс 4 плюс квадрат от корня из 3. Сумму квадратов мы не можем разложить на множители на множестве вещественных чисел. Поэтому в данном случае данное произведение является окончательным разложением на множители. В этом примере нам предлагается разложить на множители следующее выражение. а минус b в кубе минус c минус b в кубе плюс c минус а в кубе. Решить данный пример можно несколькими способами. Рассмотрим два из них. В первом способе мы раскроем куб разности во всех трех скобках. При этом важно не забыть, что так как перед второй скобкой стоит знак минус, то у всех одночленов знаки поменяются. Далее приведем подобные и создадим три группы, для того, чтобы получить общий множитель для дальнейшей группировки. В первой группе вынесем 3ab, во второй группе 3c квадрат, в третьей группе минус 3c. В результате мы получаем, что у первого и второго одночленов один из сомножителей это скобка b минус a. А вот у третьего сомножителя скобка b квадрат минус a в квадрате, которая представляет из себя разность квадратов, и мы можем ее раскрыть в виде произведения двух скобок b минус a и b плюс a. В этом случае у нас появляется возможность вынести общий множитель за знак скобки. Речь идет о многочлене b минус a. Выражение, которое получено во второй скобке после приведения подобных, также необходимо сгруппировать. Мы тоже создадим две группы. В первой группе вынесем общий множитель 3b, во второй группе вынесем общий множитель 3c. Общим многочленом будет являться a минус c. Вынося его за скобку, мы получаем окончательное разложение. Второй способ разложения. Первые две скобки мы можем воспринимать как формулу разность кубов, которая представляет из себя произведение. В первой скобке будет разность, а во второй неполный квадрат суммы. Раскрыв скобки и приведя подобные, мы видим, что у нас есть общая скобка a минус c, которую можно вынести за общий знак скобки. После вынесения раскрываем квадрат разности и приводим подобные в больших скобках. После приведения подобных во второй скобке мы получили многочлен, который также можно сгруппировать. Создадим две группы. В
первой группе вынесем 3b, во второй минус 3c и получаем итоговый результат. В данном примере у нас всего два одночлена. При этом нам предлагается использовать разложение на множители методом группировки. В данном случае у нас возникает проблема с тем, что мы не можем создать группу, так как у нас всего два одночлена. А для группировки нам необходимо как минимум 4 одночлена. Поэтому прибавим и вычтем одинаковый одночлен. В данном случае речь будет идти об одночлене 4х квадрат y квадрат и одночлене минус 4х квадрат y квадрат. В данном случае мы используем с вами неординарный способ группировки. В первой группе мы разместим с вами 3 одночлена, а во второй всего один. При этом обратите внимание, выражение в первой скобке является полным квадратом. Х квадрат плюс 2y квадрат, возведенное в квадрат. А второй одночлен мы можем представить также в виде квадрата. 2xy, возведенное в квадрат. В данном случае у нас нет общего множителя, и нам нечего вынести за знак скобки. Однако полученное выражение является формулой сокращенного умножения, разность квадратов. Использовав ее, мы получим с вами разложение на множителя. Получено произведение неприводимых многочленов. Какое из следующих равенств является тождеством? В данном случае у нас с вами 5 равенств. Давайте проанализируем каждое из 5 равенств. В первом равенстве, в левой части, в числителе мы можем с вами раскрыть формулу разность кубов. Мы видим, что в числителе у нас неполный квадрат суммы, а скобки а минус b и а плюс b не могут быть сокращены. Следовательно, данное выражение не может являться тождеством. Второе равенство. В левой части равенства мы можем вынести знак минус за общий знак скобки. Далее выражение в скобках можно собрать в формулу квадрат разности. Видно, что полученное выражение в левой части не соответствует выражению в правой части равенства. Следовательно, данное выражение не является тождеством. В третьем равенстве раскроем скобки и приведем подобное. В результате видно, что выражения в левой части и в правой части совпадают. Следовательно, данное равенство является тождеством. В четвертом равенстве мы можем с вами внести знак минус, стоящий перед дробью, в числитель. И тогда в числителе получим выражение минус а плюс b. Видно, что выражение в левой части не соответствует выражению в правой части равенства. Следовательно, не является тождеством. Ну и в пятом случае мы можем с вами а в кубе, b в кубе представить как аб, возведенное в куб. Ну и также видно, что равенство не является тождеством, так как выражения в левой части и в правой части не совпадают. Упростим выражение. В данном случае мы можем вынести в числителе общий множитель x, а в знаменателе раскрыть разность квадратов. Выражение x минус 3y и 3y минус x являются идентичными. Однако нам необходимо вынести знак минус, например, в числителе. Получив одинаковую скобку x минус 3y, мы можем сократить ее. В результате получаем правильный ответ. Для того, чтобы упростить данное выражение, выполним сразу два действия. Приведем к общему знаменателю дроби в первой скобке и соберем формулу квадрат суммы во втором выражении. После приведения к общему знаменателю приведем подобное. Далее, в первой дроби мы можем вынести знак минус за скобку, а деление превратить в умножение, перевернув вторую дробь. Сократив одинаковые скобки, мы получаем итоговый ответ. Для упрощения данного выражения избавимся от отрицательных степеней. Х минус первой степени представим как единица, поделенная на х, а х минус второй степени как единицу, поделенную на х в квадрате. Приведем полученное в числителе выражение к общему знаменателю. Представим его в виде деления. Далее вторую дробь перевернем и превратим данное действие в умножение. Если при этом в знаменателе поменять местами х в квадрате и единицу, то мы видим, что у нас есть общая скобка, которую можно сократить. В результате получаем ответ единица, поделенная на х в квадрате. Для упрощения данного выражения начнем с преобразования в скобках. У нас есть сумма алгебраических дробей. Для того, чтобы привести ее к общему знаменателю, давайте разложим знаменатель второй дроби. Он представляет из себя формулу квадрат разности. Это х минус 4 в квадрате. Теперь видно, что общим множителем является выражение х минус 4 в квадрате. Приведем к общему знаменателю указанные дроби. Далее приводим подобные и разложим полученный числитель на множители, вынеся х за знак скобки. Перейдем к следующему действию, к делению. Мы превращаем деление в умножение, а вторую дробь переворачиваем. При этом многочлен х квадрат минус 16 является формулой разность квадратов. Ее можно представить в виде произведения х минус 4 умноженное на х плюс 4. Сократим одинаковые скобки. После сокращения одинаковых скобок получаем алгебраическую дробь х на х плюс 4, поделенное на х минус 4. Остается выполнить последнее действие – вычитание. Видно, что в данном случае у нас знаменатели дробей совпадают, поэтому достаточно выполнить вычитание числителей
Приведя подобные, получаем выражение х квадрат минус 16. Разложим это выражение на две скобки по формуле разности квадратов. Сократив скобку х минус 4, получаем итоговый ответ х плюс 4. Для того, чтобы упростить данное выражение, разложим знаменатели двух дробей на множители. Для этого вынесем х в обоих случаях за знак скобки. Теперь определим общий знаменатель. Это произведение х плюс 2 и х минус 2. Дополнительным множителем первой дроби будет скобка х минус 2. Дополнительным множителем для двойки будет общий знаменатель. Ну а дополнительный множитель для третьей дроби это х плюс 2. Раскроем полученные скобки и приведем подобное. Далее в полученном выражении в числителе мы можем вынести за скобки минус 2х. После сокращения общих множителей в числителе и в знаменателе мы получили выражение минус 2 поделенное на х квадрат минус 4. Знак минус можно внести в знаменатель, и тогда ответ будет 2 поделенное на 4 минус х квадрат. Для начала разберемся с многоэтажной дробью. Приведем к общему знаменателю выражения, находящиеся в числителе и в знаменателе. Теперь преобразуем многоэтажную дробь в частное двух дробей. Далее вторая дробь переворачивается. Мы можем сократить общие множители в числителе и знаменателе. И получаем ответ y плюс z минус x, поделенное на y плюс z плюс x. Теперь упростим выражение в скобках. Для этого приведем его к общему знаменателю. Создадим две группы. В первой группе у нас будет 3 одночлена, во второй 1. Выражение в скобках представляет из себя квадрат суммы. Далее мы можем разложить разность квадратов. Это две скобки. Y плюс z минус x, y плюс z плюс x. Ну и теперь перепишем все три полученные дроби, при этом третью дробь перевернем и превратим операцию деления в умножение. Сократим общие множители и получим итоговый результат. В данном примере займемся выражением, которое находится в числителе. Его необходимо привести к общему знаменателю. Для этого давайте разложим знаменатель второй дроби на множители. Используем группировку. Представим 2а квадрат как а квадрат плюс а квадрат. Составим две группы а квадрат минус b квадрат и а квадрат плюс аб. В первой группе мы имеем разность квадратов а плюс b на а минус b, а во второй группе вынесем а за общий знак скобки. Мы получили с вами в каждой группе одинаковый многочлен а плюс b. Вынося его за скобку, получаем разложение а плюс b на 2а минус b. Теперь приведем обе дроби в числителе к общему знаменателю. Дополнительный множитель для первой дроби будет равен а плюс b. Раскрыв скобки, приведем подобное. В результате в числителе у нас выражение минус 2b квадрат минус а в знаменателе две скобки а плюс b 2а минус b. Далее давайте произведем еще два разложения. Для начала разложим скобку в знаменателе первой дроби. 4b в четвертой плюс 2ab квадрат плюс а в квадрате. На самом деле она представляет из себя формулу квадрат суммы 2b квадрат плюс а в квадрате. При этом, так как мы делим эту скобку на 2b квадрат плюс а, то квадрат и эта скобка сокращаются. В результате, после преобразования первой дроби, мы получаем выражение минус 2b квадрат минус а в числителе и три скобки в знаменателе а плюс b, 2а минус b, 2b квадрат плюс а. Видно, что если вынести знак минус в числителе, то скобка 2b квадрат плюс а будет сокращена с такой же в знаменателе. В результате мы получили минус 1, поделенное на а плюс b и 2а минус b. Но теперь нужно вспомнить, что в этом произведении был еще один сомножитель b квадрат плюс b плюс ab плюс a. Создадим две группы. В каждой группе вынесем общий множитель. Первый b во второй a. Получив общий сомножитель b плюс 1, вынесем его за общий знак скобки. Ну и переписав все выражение в целом, видно, что скобка а плюс b может быть сокращена. В результате мы получаем итоговый ответ b плюс 1 поделенное на b минус 2a. Нам предлагается упростить выражение, состоящее из трех модулей. При этом оговаривается, что x меньше, чем y, а y меньше, чем z. При раскрытии модуля нам нужно учесть следующее, что модуль любого действительного числа является положительным. Поэтому модуль выражения x минус y, ввиду того, что y больше, чем x, будет раскрываться следующим образом, как y минус x. При этом модуль z минус y мы будем раскрывать как z минус y, потому что z больше, чем y, и разность z минус y будет положительной. Но аналогичным образом поступаем с третьим модулем z минус x. Так как z больше, чем x, то данный модуль мы можем раскрыть как z минус x, потому что данная разность будет положительной. Теперь заменим модули на полученные выражения. Раскрыв скобки, приведем подобные. Получим результат 2y минус 2z.
Нас просят определить, какое из ниже следующих выражений не всегда положительно. При условии, что x положительно, y отрицательно и абсолютные величины x и y не равны между собой. Проанализируем каждое из выражений. Из положительного числа мы вычитаем отрицательное число. При вычитании отрицательного числа знаки минус на минус будут давать нам знак плюс. Иначе говоря, в данном случае мы имеем с вами сумму двух положительных чисел. Для того, чтобы это продемонстрировать, давайте выберем в качестве x число 3, в качестве y число минус 5. И результат, который мы получим, будет равен 8. Следовательно, первое выражение является всегда положительным. Второе выражение – это модуль некоторой суммы. Неважно, какой будет эта сумма, положительной или отрицательной, модуль этого выражения всегда будет положительным. В третьем случае нам дано произведение x в кубе, умноженное на y в квадрате. Так как x число положительное, то в любой степени оно по-прежнему останется положительным. А вот y у нас отрицательное число, однако оно возводится в квадрат, а любое число в четной степени является неотрицательным числом. То есть, так как у нас y строго меньше нуля, то y в квадрате будет строго больше нуля. Таким образом, мы имеем с вами произведение двух положительных чисел, и результат будет тоже положительное число. Четвертое выражение представляет из себя также абсолютную величину разности x минус y, и это выражение всегда является положительным. А вот в случае разности двух модулей, модуль x минус модуль y, мы не можем утверждать, что данная разность всегда будет положительной. Дело в том, что абсолютные значения каждого модуля могут отличаться существенно. Возможна ситуация, когда модуль x будет больше, чем модуль y. Но возможна также ситуация, когда абсолютное значение x окажется меньше абсолютного значения y. Например, выберем x положительным числом равным 3, а y отрицательным числом равным минус 5. И в этом случае мы получаем, что данная разность может оказаться отрицательной.